вот на подлете. Где они там? Тут я остальных с кабачей поднял. Короче, летают и вон там, везде. Вон, если по небу смотреть. В лед идут, но вот этот ветер свое дело делает со снегом. Вот еще один подлетел. Вот стайка летает, вон летает. И он ветром потащил. Сейчас будут садиться.